зиму я обычно не люблю, но в этом году люблю. На самом деле в этом году она как-то обволакивает уютом, эта зима. И я люблю, я на самом деле не люблю никакие там активные виды спорта, я люблю просто гулять, наблюдать за городом, следить за жителями, представлять, кто о чем думает, кто куда спешит, может быть, вспоминать какие-то события, которые были на этом месте, где я гуляю. Вот как-то так более созидательно я проживаю зиму.